Привет, со своим делом тебе. Фиг знает. Я не знаю. Эй, иди отсюда. Это фактомантин, может, они отдельно. Ну, короче, смотрите. Легко чихает. Вот как вы поняли. Димон. Это машина чиха. Тимоша, еще. Его. Вот. Все, тихо. Иди, мать. Будешь. Ну, лежи. Так вот. Факты, а ты ж лежать хотела. Я тебя привяжу, понял? Ну так вот. Ну так вот. Факты мои. Смотрите, у меня тут вот она. Вот. У меня тут родинка есть. Видите? Да, это родинка. Или не знаю. Да, когда чешешь, но потом какие-то царапины появляются, если там чуть красненькое. Третий факт. У меня очень длинные волосы с рождения. Они у меня где-то вот такие вот аж. Вот такие. Я не шучу. Они реально такие вот. Да, именно ты пиши в комментариях. И ставь любой лайк, либо дизлайк. Мне херня. Ставь что хочешь. Но если тебе нравится, либо не нравится. Понял? И все будет чмок. Так что там. Давай, именно ты. Пиши мне в комментах. И подписывайся. У меня тут всего-то 2 подписчика, так что быстро подписывайся. Ну и дайте посмотреть, сколько времени. Не там. Ой. 3 минуты 33. 34 секунд. Ну а что еще могу сказать, да, тебе? Мы вчера, кстати, мыли, и он очень стал чистый. И да, подпишись и напиши мне коммент. Если ты это не сделаешь, он придет за тобой и съест тебя. Всем пока.